А что, если настоящее влияние — это не громкий голос и желание выделиться, а глубокое понимание того, как устроен человеческий разум? Ты когда-нибудь задумывался, почему одни люди будто бы естественным образом притягивают к себе внимание, вызывают уважение с первых слов и остаются в памяти надолго, а другие, несмотря на все старания, словно остаются невидимыми? Дело не в харизме или внешности, все гораздо глубже. В основе лежат тонкие психологические механизмы, которые действуют незаметно, но невероятно эффективно. Эти стратегии, почти невидимые, известны лишь единицам, и именно они определяют, кому доверяют, кого слушают и за кем готовы идти. В этом видео ты узнаешь 5 продвинутых психологических принципов, которые понимает и использует лишь около 1% людей. Это не манипуляции и не дешевые трюки. Это знание о том, как на самом деле думают, чувствуют и реагируют люди. Это ключ к влиянию, основанному на осознанности, а не на давлении. Если досмотришь до конца, ты получишь реальные инструменты, которые могут изменить то, как тебя воспринимают окружающие. При этом тебе не придется становиться кем-то другим. Первое. Эффект эхо. Мгновенное эмоциональное сближение. Эффект эхо основан на глубоком психологическом механизме. Людям особенно близки те, кто заставляет их чувствовать себя понятыми, замеченными и принятыми. На уровне мозга, когда человек слышит отражение своих мыслей, убеждений или чувств, у него активируются зоны, отвечающие за чувство безопасности, признания и эмоционального комфорта. Это запускает выброс окситоцина, гормона, который усиливает чувство доверия и принадлежности. Но суть не в механическом повторении слов. Это не имитация, а эмоциональный резонанс. В нейролингвистическое программирование этот прием называют вербальным зеркалированием. Когда он используется тонко и с искренним вниманием, происходит создание петли обратной связи. Человек начинает воспринимать тебя как родственную душу, как своего. Он чувствует, что ты на одной волне, и его внутренние барьеры начинают таять. Главный секрет – важно не просто повторять слова собеседника, а распознать эмоциональное ядро сказанного, то, что для него действительно имеет значение, и отразить это. Пример. Если человек говорит «я просто хочу больше стабильности в жизни», не стоит отвечать «да, я тоже». Это звучит плоско. Лучше сказать «понимаю тебя». Когда есть стабильность, многое в жизни становится спокойнее и яснее. Такой ответ не просто звучит в унисон, он зеркалит ценности человека. А именно на этом уровне и рождается подлинное доверие. Ты не просто слушаешь, ты слышишь. Второе. Правило 2 секунд. Психология силы через молчание. Молчание пугает большинство людей. Оно воспринимается как неловкость, как провал в разговоре. Но когда ты используешь его намеренно, молчание превращается в мощный инструмент влияния. Сознательная пауза в 2 секунды перед ответом транслирует собеседнику не растерянность, а спокойствие, собранность и внутреннюю силу. Это тонкий, но четкий сигнал. Я контролирую ситуацию. Я не спешу, потому что знаю себе цену. Наш мозг интерпретирует эту паузу через призму когнитивного восприятия, называемого плавность обработки. Чем проще и спокойнее подается информация, тем более достоверной и значимой она кажется. Вот почему выдающиеся лидеры, харизматичные ораторы и мастера переговоров никогда не торопятся. Их слова дышат, а паузы придают вес каждому высказыванию. Попробуй сам. Когда тебе задают привычный вопрос «Чем ты занимаешься?», не спеши. Сделай осознанную паузу. Посмотри собеседнику в глаза. И только потом уверенно произнеси: «Я помогаю людям прорываться сквозь шаблоны, которые мешают им быть собой». Эти 2 секунды тишины меняют все. Ты больше не тот, кто ищет одобрения. Ты тот,
чье присутствие говорит само за себя. Молчание — это не пустота, это пространство, в котором рождается уважение. Третье. Техника незаконченного предложения. Как вовлечь сознание без усилий. Один из самых мощных инструментов влияния — это неоконченная мысль. Эта техника опирается на эффект Зейгарник, психологический феномен, при котором незавершенные действия и мысли запоминаются лучше, чем завершенные. Наш мозг устроен так, что не выносит незавершенности. Он стремится закрыть петлю, восстановить целостность. И именно это превращает незаконченное предложение в крючок для внимания. Когда ты начинаешь фразу и останавливаешься прямо перед ключевым моментом, ты открываешь когнитивную петлю. Разум собеседника инстинктивно активируется, пытаясь завершить мысль. Он больше не слушатель, он уже вовлечен, он внутри процесса. Это та же психология, что стоит за клиффхенгерами, захватывающими книгами и фильмами, которые невозможно выключить на середине. Напряжение требует разрешения. Попробуй сказать. Большинство людей уверены, что знают, почему в их жизни что-то не складывается, но настоящая причина в том, что и замолчи. Ты увидишь, как собеседник буквально наклоняется вперед. Молчание в этот момент становится вакуумом, который нужно заполнить, а ты — тот, у кого есть ключ. Главный парадокс — ты притягиваешь внимание не количеством слов, а отсеченной точкой, за которой скрыта суть. Так рождается настоящее влияние, когда ты не гоняешься за вниманием, а позволяешь людям идти за тобой, потому что они должны знать, что ты скажешь дальше. Четвертое. Переворот, одним словом, возвращение силы без конфликта. Когда кто-то пытается уколоть тебя, поддеть или бросить вызов, первая реакция почти у всех одна — оправдаться, объясниться или защищаться. Но в этот момент ты уже в защите, ты отдал инициативу. Переворот, одним словом, это минималистская, почти незаметная тактика, которая возвращает контроль в твое поле. Без агрессии, без шума, почти без слов. Простой вопрос, сказанный спокойно и нейтрально «серьезно» или «правда», может оказаться сильнее любой тирады. Он работает как психологическое зеркало, в которое человек внезапно видит самого себя со стороны. Почему это работает? Потому что нарушает инерцию поведения. Когда кто-то язвит или давит, он рассчитывает на твою реакцию, вспышку, оправдание, раздражение, но ты не даешь ее. Вместо этого короткое, спокойное слово и пустота. Эта пустота звучит громче любого крика. Собеседник начинает сомневаться, его внутренний монолог сбивается, а не перегнул ли я, почему он так спокоен, почему это не сработало. Это и есть нереактивная сила. Ты не борешься за контроль, ты уже им владеешь. Иногда самое сильное, что можно сказать, это почти ничего. Перед тем, как мы перейдем к последней технике, если ты находишь это видео ценным, поделись им с тем, кому оно может реально помочь. А если хочешь поддержать наш канал «Мудрость времени», подпишись на телеграм-канал и будь всегда с нами на связи. Пятое. Техника начала, посадка идеи, которая кажется своей. Это последняя стратегия, самая тонкая, но, пожалуй, и самая глубокая. Она основана на простой, но мощной истине. Люди отталкивают то, что навязано, и принимают то, что кажется им собственным выбором. Когда ты говоришь человеку, что делать, его внутренний защитный механизм включается моментально. Даже если ты прав, он будет сопротивляться. Но если ты создаешь пространство, где он сам приходит к нужному выводу, эта идея становится его собственной, а значит, глубоко принятой. В психологии это используется в мотивационном интервьюировании, методе, где перемены происходят не через давление, а через искусно заданные вопросы. Вместо того, чтобы говорить «тебе нужно уйти из этих токсичных отношений», попробуй сказать «ты замечал, сколько энергии уходит на эти отношения».
Этот вопрос не нападает, он открывает, он обходит защиту, минует логику и попадает прямо в зону осознания. Так работает истинное влияние, мягкое, точное, направляющее. Ты не ведешь за руку, ты подсвечиваешь путь. Именно такой подход рождает не просто согласие, а внутреннюю трансформацию. И это не манипуляция, это уважение к свободе выбора другого. А вместе с этим высший уровень силы, влияние без давления. Эти 5 стратегий не просто разговорные техники, это ключи к пониманию того, как на самом деле работает человеческая психология в обычных моментах. Когда используешь их с заботой, они позволяют тебе строить доверие, завоевывать уважение и влиять на других, без манипуляций. Если ты досмотрел до этого момента, знай, ты уже стал частью того самого 1% людей, которые не просто слышат, а понимают. А теперь вопрос к тебе. Как ты собираешься использовать это знание? Напиши в комментариях ниже. Твоя история может оказаться именно тем, что нужно услышать кому-то другому сегодня. Спасибо за просмотр.